Машенька, связистка, умирала на руках беспомощных моих. А в окопе пахло снегом талым, и налет артиллерийский стих. Из санрота не было повозки, чью-то мать наш фельдшер величал. О, вагон, измятые полоски на худых девчоночьих плечах. Лицо родное, восковое, под челмой намокшего бинта. Прошипел снаряд над головою, черный столб взметнулся у куста. Девочка в шинели уходила от войны, от жизни, от меня. Снова рыть в безмолвии могилу, комьями замерзшими звеня. Подожди меня немного, Маша. Мне ведь тоже уцелеть навряд. Поклялась тогда я дружбой нашей. Если только возвращусь назад, если это совершится чудо, то до смерти, до последних дней стану я всегда, везде и всюду болью строк напоминать о ней. Девочке, что тихо умирала на руках беспомощных моих, и запахнет фронтом, снегом талым, кровью и пожарами мой стих. Только мы, однополчане павших, их безмолвных воскресить вольны. Я не дам тебе исчезнуть, Маша. Песней возвратишься ты с войны.